Здравствуйте! С вами компания «Эко-камин», лидер в производстве дровяных каминов, каминных топок, печей-каминов и изразцовых печей для российского рынка стран СНГ и Европы. Собственное производство с современным импортным оборудованием позволяет поддерживать высокие стандарты качества и производить широкий модельный ряд продукции, а дилерская сеть по всей России и странам СНГ позволяет обеспечить все потребности самых взыскательных клиентов. В этом обзоре представляем новый камин Eclipse Gigant. Этот камин разработан на базе существующего камина Eclipse 4D. Данное изделие расширяет линейку островных каминов нашего производства. Отличительной особенностью островных каминов является возможность установки в центре помещения. Это позволяет любоваться игрой огня с 4 сторон. Как следует из названия, новая модель гораздо больше своего предшественника. Итак, размеры нового камина. Высота 4170 мм, ширина и глубина 1000 мм, масса 365 кг. Диаметр дымоходного патрубка 200 мм, тепловая мощность 16 кВт. Большой размер топочной камеры. Ширина и глубина 570 мм, высота 450 мм позволяет укладывать поленья длиной 50 см различными способами. Остановимся подробнее на новом дизайне камина Eclipse Gigant. Первое – это плавные закругленные углы корпуса, топки, верхней крышки и декоративного короба камина. Второе. Дверки камина утоплены в тело топки, что придает изделию стильный вид. Для закладки дров вы можете использовать любую из 4 дверок камина. Все дверки оснащены эргономичной ручкой с механизмом возврата в исходное положение. Третье. В этой модели, так же как и в остальных изделиях «Эко-камин», используется немецкая стеклокерамика с принтингом, нанесенным по периметру. Это пользуется большой популярностью у наших покупателей. Рамки дверцы выполнены из усиленного замкнутого стального профиля, что исключает его деформацию. По рамке дверцы установлен термостойкий уплотнительный шнур, произведенный в Германии. Шнур обеспечивает плотное прилегание дверцы к корпусу топки. Разборная конструкция камина позволяет поэлементно занести изделие в помещение для последующей сборки на месте установки. Благодаря модульной системе камин Eclipse Gigant можно устанавливать в помещении с различной высотой потолка за счет применения дополнительных декоративных коробов. Сечение короба размером 335 на 335 мм позволяет подключать камин как одноконтурной, так и двухконтурной сэндвич-трубой. Регулировка подачи воздуха в топочную камеру осуществляется путем перемещения ручки привода заслонки. Воздух на горение подается через патрубок подачи воздуха извне на колосниковую решетку и в систему «Чистое стекло», которая также выполняет функцию вторичного дожига. Конструкция нижней части топочной камеры, выполненная из вермикулита толщиной 40 мм немецкого производства, предотвращает возможность выпадения углей. В нижней части топки расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря встроенной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу из топки. Камин Eclipse Gigant станет центром притяжения обзора огня с любой точки каминного зала. Гармонично впишется в любой интерьер дачи или загородного дома. Создаст уютную атмосферу в каминном зале, где вы всей семьей сможете любоваться красотой огня.